Днепропетровский музей украинской живописи – это первый частный музей в регионе. Его открытие состоялось в октябре 2013 года. Это художественный и просветительский проект, направленный на сохранение имен, возрождение интереса к Днепропетровской школе живописи и популяризацию украинского искусства. Всего фонд музея состоит из более полутора тысяч графических работ и картин и постоянно пополняется новыми именами и произведениями. Самыми известными представленными художниками являются Георгий Чернявский, Виктор Матюшенко, Михаил Кокин. По живописи, представленной в музее, можно проследить историю развития Днепропетровской художественной школы и ознакомиться с творчеством многих знаменитых деятелей искусства Днепропетровщины и Украины. Музей поражает своей уютностью. Просторные и светлые залы, интересная коллекция, библиотека, личные альбомы и фотографии художников арт-кафе, в котором можно выпить чашечку кофе и даже живая музыка. Все здесь располагает к наслаждению чистым искусством. Если вы устанете ходить, можете присесть на одну из лавочек и просмотреть видеопрезентацию картин. В Музее украинской живописи есть оригинальная комната – музей одной картины, где профессиональный диктор в музыкальном сопровождении читает написанный искусствоведом текст, который помогает посетителю понять идею картины. Посещение музея бесплатное, но все желающие смогут поддержать его благотворительным взносом. Этот проект доказывает, что музейное искусство может быть увлекательным и интересным. Юлия Примак, Алина Клюева, Надежда Гнатюк, Дмитрий Шеховцов. Специально для English Club TV.